Приветствую вас, мои дорогие друзья, на моем канале. Я Анна в США Эна. И сегодня я хочу с вами очередной раз поговорить о Майами. Почему? Почему я вот так вдруг опять решила побеседовать с вами о Майами, рассказать о своих мысли, которые меня вообще обуревали последние 2 дня про Майами, потому что я наткнулась, я еще состою в группах «Поможем Майами», вообще в майамских группах, и тут я наткнулась на одно объявление, которое просто меня поразило, я чуть со стула не свалилась, когда его прочла. Человек сдает туалет. В Брикеле туалет за $2000. Я посмотрела картинки, там была раковина, между раковиной и унитазом стояла узенькая кроватка, и наверху на двери висел телевизор, ну и, соответственно, ванна. Даже нет занавески, вы можете себе представить, то есть каким-то образом они всунули между туалетом и умывальником узкую кровать. То есть человеку сдали за $2000, хотят сдать, еще пока не сдали, за $2000 туалет. Представляете, жители Майами докатились до такого уровня, что готовы жить в туалетах. Нечем платить, я не знаю, может, они арендуют у кого-то, нечем платить, и они еще готовы сдать и свой туалет. Я даже вот не представляю, как они там все могут ужиться. Я не знаю, если у них туалет за 2000, то представляете, почем вообще эти комнаты? Наверное, по 4. Ой, в общем, я когда это прочла, у меня просто волосы дыбом поднялись, и я думаю, надо видео срочно записать на эту тему и спросить у вас, вот вы бы согласились жить в прекрасном месте, прекрасном Майами, это вообще город мечты, город праздника вечного, но в туалете. Да, вы, конечно, пользуетесь инфраструктурой этого Брикеля и этого апартмента, который там наверняка внизу бассейн, фонтаны и так далее. Но вы бы вот согласились жить в туалете за $2000? 4 года назад, 3 года назад, когда дочь моя жила там, все было совершенно по-другому. На моем канале есть много видео, и там я показываю ее апартмент, где она живет, и внизу там очень много видео. У меня целый плейлист о жизни в Майами, и там я купаюсь в этом бассейне. Я очень любила ездить к ней, и мне нравилось там проводить время. Это был для меня как отпуск. У меня очень много приятных впечатлений. Мама моя там побывала, есть видео, где с мамой мы там стоим у нее на балконе. Вообще прекрасные воспоминания о Майами и о жизни дочери моей в Майами. И вот когда она этот раз поехала в Майами вот в ноябре, это уже после ковида было, и я была вообще поражена, что так все изменилось. Ну, первое, конечно, мы когда приехали, куда мы пошли в магазин, в Пабликс. У нас здесь вот тоже рядом совсем, у меня недалеко Пабликс есть. И я была поражена, насколько наш Пабликс, вот в нашем Пердидаке, отличается от Пабликса. Мы как раз зашли в Пабликс Брикеля, то есть неплохого района, один из лучших районов Брикеля в Майами. Я уже привыкла к нам, вот к нашим, когда улыбаются, когда тебе здороваются, когда тебе пропускают. И я увидела, что абсолютно злые, какие-то замученные, с какой-то болью в глазах люди, готовы, не знаю, кинуться или на тебя, или от тебя. В общем, такое вот состояние у них было. Думаю, ну мне, может быть, просто с дороги так показалось. Но потом вот мне дочь подтвердила, что говорит: мам, так и есть. Люди, что Брикель, что тебе не Брикель, все будут вот так от тебя будут шарахаться, потому что изменилось очень все не в лучшую сторону. Очень много народу сейчас приехало в Майами, очень много. И видно, эта жизнь очень дорогая, а людей вот измучивает. И дочь моя сказала: все, хватит, не имеет смысла здесь жить, потому что то, что я ждала от этого города, что он мне даст, во-первых, хороший климат, хороший воздух, там все испортилось, почему непонятно.
Возможно, из-за того, что очень много людей и все же на машинах, возможно, что из-за выхлопных, ну, уже океан не вытягивает, что ли, я даже не знаю, как сказать, но город загрязнился. То есть, если раньше можно было за 900, вот она снимала за 900 комнату, а с отдельным туалетом, только с общей кухней, ну, рядом с Брикелем, а сейчас в этом же районе, ну, туалет один стоит 2000. Можете себе представить, я уже подсчитала, что комната сколько тогда будет стоить. Значит, наверное, комната 4 будет стоить, а с отдельным туалетом, может быть, и... Я же не знаю, я даже теряюсь в догадках, сколько может стоить одна комната в Брикеле с отдельным туалетом, вот как она раньше снимала. Это что, получается, в 5 раз увеличилась? Но оплата труда-то не увеличилась в 5 раз. Ребят, ну вы, конечно, можете тоже со мной не согласиться, моя любимая фраза. Не соглашайтесь, я не говорю, что надо соглашаться. Возможно, меня кто-то сейчас видит, слушает, кто живет в Майами. Я знаю, что, наверное, уже кто там живет давно, он уже влился в эту жизнь, да, у кого, я уже как-то говорила, у кого есть свободная недвижимость, которую они могут сдавать вот по таким безумным ценам. Безумным просто ценам. Ну, комната с девочкой $500. Я вот в прошлом видео говорила. Отдельная комната более-менее в таком районе, в русском районе, отдельная комната без туалета. То есть только комната, туалет общий. 1100. Но это ехать до любой работы 40-45 минут. То есть это спальный район. Ну, понимаете, что еще на бензин сколько потратишь. Просто я хочу еще раз, очередной раз предупредить тех, кто собрался в этом году или вот хотят ехать в Америку, эмигрировать и прям сразу в Майами. Ну, подумайте. Ну, если у вас много денег, разные люди есть. Есть у кого, знаете, там миллион есть, если есть, но почему нет? Но если есть у вас миллион, да, конечно, можно, $1 миллион, я имею в виду, конечно, можно приехать, купить какую-то 2 квартиры там по 500, да и уже не хватит, уже даже миллиона не хватит. Вот смотрите, если купить 2 квартиры, в одной жить, а другую сдавать, ну все, уже надо больше, чем миллион. Ну, если у кого есть деньги, то да. Знаете, я уж не помню, я говорила такую пословицу: город для тех, у кого есть или 2 дома, или 2 работы. То есть 2 дома — это чтобы в одном жить, другой сдавать, богатый человек, а 2 работы — это значит, у него столько энергии, что он может на 2 работах работать, и чтобы себе обеспечивать свою жизнь. То есть если вот кто-то такой сильный, с большой энергией человек, может на 2 работах или богатый, то, наверное, этот город подходит. Но тем, кто обычные люди, обычные, с обычной энергией, с обычным доходом, достатком, с обыкновенной работой, конечно, нужно подождать. Я все-таки оптимист, я сама для себя еще не перечеркнула этот город. Я надеюсь, что все изменится к лучшему. И Майами опять вернется тот, которым я его помню, с лучшей стороны. Город веселья, город радости, город полной скоростей и страстей, город праздник. Как жаль, что в Майами уже докатились до такой степени, что живут в туалетах, готовы жить в туалетах. И хочу сказать еще раз, как жаль, что жители Майами докатились до такой степени, что готовы жить в туалетах. Увидимся в следующем влоге.